Всем привет! На улице, конечно, ветрено, но мы не могли не снять этот троллейбус. Всем привет! Приветули, красотули. Ехали, смотрите, какая красота. Это город Кривой Рог. И мы здесь проездом ехали по делам. И смотрите, какая красота. Прям такая посадочка, да? Да. Я не знаю, ветер, конечно, дует. Ничего, я думаю, что будет. Очень Так, а что это за красиво. дерево такое? Сдалека такое прям розовое. Честно, я даже не знаю, что это за дерево. Вот сколько живем. Но это все хорошо, Анна Сергеевна. Это все хорошо. Но мы же хотим показать твой костюм. Да, мы хотим показать мой костюм. Я чуть-чуть позже дальше расскажу немножко подробнее в этом костюме, но хочу, чтобы вы просто посмотрели и полюбовались. Я довольна очень, несмотря на то, что я не вшила сюда молнию. Смотрите, какой получился. Мне нравится, что, да, что внутри он золотистый. Одень хорошо, бо ты якось так. Ну, хорошо одел. Да, хорошо? Да. Все, молодец. Покрутись. Не, прикольный костюмчик, конечно. Карман Аня решила не делать. Да, по переду решила не делать, не резать свой рост. Вы уже меня научили все. Я тоже чему-то учусь. Все делала так подлиннее, чтобы казаться выше. Прикольно серьги смотрятся. Да. Как раз под костюмчик. Смотри, как Да. вообще, да, четенько. Да. Не, ну красивый, конечно, тебе повезло. Мне только штаники, а ей полностью костюм. Но ничего, пошьем и будет тебе. мастер-класс. Все ждите. Я не знаю, слышно что-то, не слышно. Потому что у нас такой сильный ветер. Буквально позавчера у нас такая жара была. Мы говорили, ну как летом, в футболках. Да. Мы же тут были на даче, вы эти блоги видели. А сегодня уже, ну просто дубарь, можно Да. сказать. Но завтра передают до 23 тепла. Ветер тоже Мгм. прохладный, может быть, будет, сильный, но будет очень тепло тоже. Ну красотка, красотка, честно. Я же теперь говорю, мне же надо теперь беленькие какие-то кроссовочки. Едем, такая красота, небо такое красивое. В машине духота, нема чем дышать. Да. А на улице ветер, ну пронизливый такой, сильно прям холодный. Смотри, небо красота. Хочешь дождь, чтобы сейчас был? Нет. На. Вот тебе и дождь, смотри. Хочешь солнышко, сейчас выйдет солнышко. Красота, красота. Да, небо такое, кажется, что на улице вообще Богато. жара. Не, ну красивое, очень красиво, да? Можно сегодняшний блог называть небо. Просто небо. Ага, прикольно, смотри. И солнышко выходит. Ага. Там далеко дождь мы видели, а он там есть, да, далеко-далеко. Да, Здесь солнышко, там вообще непонятно. Вот смотри, окно открываю, ты как там. Обалдеть. Это точно. И труба у нас прогорела. Мы едем как в этом. Я не знаю, как это На сказать. мотоцикле на каком-то. Да не как это не мотоцикл, это как на Брабусе на каком-то. Трррррр. Ну что, небом полюбовались? Да, ну выехали мы же не просто так показать Анин спортивный костюм, И небо. который могут сшить все, Да. да? Да. Или не? Ну, я уверена, что все. Да, По да. мастер-классу, который будет. Значит, выехали мы в поисках, в целях и поисках открытого магазина по стройматериалам. Ну нам как бы стройматериал не надо, нам 3 литра краски надо купить, эмульсионной краски. Краску, чтобы на даче ж покрасить забор, Да. и стены, и ведро шпаклевки. Но мы возьмем не ведро, а мешок, если найдем. Эпицентр, насколько мы слышали, то он работает. Мы вот маски с собой взяли, запасные маски есть. Но он очень далеко. Если мы поблизости где-то найдем, то мы, конечно, купим. Если не найдем, то, понятно, в эпицентр мы ехать не будем. Да. То плакала наша дача. Пока. На время карантина, да? Ну да. В общем, нашли мы магазин со стройматериалами. Карантин, не карантин. Но стройматериалы мы купили, ребята. Смотрите. Да, с горем пополам. Все, Сергеевна, переодевайся. Я тебе поужинать привезу Может быть, завтра. к завтрашнему вечеру, чтобы все было здесь сделано.
и забор покрасить, да, и блины на печь. Так, что мы купили? Что мы купили? Мы купили 2 банки краски, которые я утверждаю Артему, что ее не хватит. Это здесь по 3 литра, да? Да, 2,8. Мы хотим и покрасить и окна, и двери, и, И забор, забор и покрасить. все, что только А можно. что, это тоже, да? Ну всё, и да? оце везде. Да. Ну вот этого не хватит. А он говорит, 6 что хватит. литров хватит. Поспорим. Да, не хватит? Да. И Ты потом... такая смешная. Хи-хи, давай поспорим. Да потому что он не послушал. Я говорю, не хватит. А он говорит, хватит. Там мы и так Кисточки. денег, слышь, кредитку опустошили. Кисточки купили. Но я вот это сейчас говорю и думаю, что, наверное, Артем, надо было еще для краски валик. Потому что вот если забор красить или двери, кисточка не экономно. У меня есть. У меня есть Хорошо. дома 3 валика или 2. Хорошо. Дальше мы купили, это что такое? Грунтовка. Ну это ж стены эмульсионные, мы будем Да, красить. грунтовка. Мы купили шпаклевки совсем чуть-чуть, потому что у нас тут нет больших дыр в Ну стенах. да, да. И эмульсионку белую. Не знаю, хватит, не 7 хватит. килограмм эмульсионки, но на всякий случай у нас дома еще килограмм 5 или 7 Да. ведро стоит. Но я думаю, хватит, но может быть и не хватит, потому что ж там потолок еще надо делать. И купили вот эту штуку, которую я не знаю, как называется. Ну это подложки строительные, но это очень качественная. Она как клеенка, потому что в тот вот раз, сюда. да, где-то. в тот раз мы вот видите купили. Это 1,5 или 2 года прошло, все, хана. Вот так она будет. Только она будет, наверное, я так думаю, что внутри. Ну, мне так. Я не знаю, Посмотрим, посмотрим. еще. Здесь мы купили много. Она не режется, только продается Там 50 рулонами. Здесь метров. 50 метров. И вот эта штука у нас вышло очень много денег. 1300 гривен. А вся И покупка вот это всего 2700 гривен. 2700. Это Так это вообще- еще линолеум мы не купили. Это мы еще люстру не купили. Тём, если честно, мы ничего не купили. Вот это, Это ничего не ничего. купили. Цены это ужас просто. это ничего, да. Ну что, дербаним кредитную карточку. Ну, как сегодня я видела, написали в комментариях, я не все еще, далеко не все комментарии прочитала, вы пишете огромные классные комментарии. Кто-то написал, главное начать, а деньги найдутся, главное желание. Вот так и у нас. У нас желание появилось, поэтому надо делать до конца. Да. Солнце вышло. Главное Смотри, не обломаться. это знамение. Знамение. Знамение с неба. Ну давай, супермодель, давай. Она щось ще там не рассказала вам по поводу цього костюмчика. Я когда делала прибавку на свободу облегания по бедрам, я сделала 2 сантиметра. И когда делала первую примерку, мне показалось, что они очень в обтяг. А уже когда полностью до конца Офигенно, сделала, что ну. Подними футболку. до конца, когда сделала, я поняла, что все четко. Сегодня я вспомнила, что у меня есть боди, потому что штаны довольно низкие, вот здесь по спинке. А, ну ты такие всегда носишь. Всегда, я просто говорю, что те, кто не любят, допустим, да, чтобы спинка была голая, могут высокие себе сшить, а те, кто любят низкие, но любят защищать Мальчики спину, любят, когда голая спинка и там видится разрез. я делала боди, у меня же есть боди серенький. Теперь я могу делать любые движения, наклоняться, и у меня не видно разрез. Ох, Яна Сергеевна, Да. ох, Яна. Не, ну классно. Кстати, вот это пока мне комфортно. Ну, вы же поняли, изнанка у меня вот такая. Кто не видел, может быть, не знает, вот такая. То есть ко мне, вот. Мне комфортно. Ну, просто что у меня Плохо, здесь что сейчас он не майка. двухсторонний, да, вот было бы вообще классно. Но это надо было все равно продумывать за двухсторонний. И больше обработки для двухстороннего нужно. И я решила, что я буду морочиться, вот это вот, эти швы все прятать. Тем более трикотаж есть трикотаж. Мгм. И он был бы довольно плотный вот здесь на Да, швах. понятно. Еще я сегодня ж его одела первый раз, и я поняла, что я все-таки 4-ниточный верлок, я ему, конечно, доверяю, но есть моменты, когда вот натягиваешь, да, и все равно лучше бы было, чтобы здесь была еще строчка на машинке, на швейной. Поэтому я еще пройдусь все строчки на швейной машинке, чтобы не было вот этих ниток, мне не нравится. Ну а так, в принципе, все. Ну, как я и обещал, да, мы дома, когда снимали блог с этим костюмом, я говорю, мы на даче вам обязательно покажем. И мы так, короче, поехали на дачу, 2 блога с дачи, а костюма нету. Потом вот же ехали сегодня, искали магазин, где скупиться. Я говорю, Ань, ну это же не на даче, надо же все-таки слово сдержать. Как раз у нас повод
завести краску сюда и как раз Да. видите. На даче. Ну да, я вокруг тебя похожу. Ну, Да давай. стой, не двигайся. Да, Да. Юль, я ж Ух, хочу какая красиво со всех девочка. сторон было. Какая девочка. Красотка. Все? На этом Да. все? На этом все. Будем прощаться. Скоро увидимся. Ждите мастер-класс. Он обязательно будет.